Пум-пум-пум-пум. Так, что-то напоминает. Метель за окном. Стоп. Метель, хоррор, эскейп или что, типа? Я не... Где? Чё, реально, что ли, метель, хоррор, эскейп? И всем привет, дорогие друзья, с вами я Стейжи. Сегодня мы вместе с вами будем проходить карту метель, хоррор, эскейп. Если честно, почти ничего про эту игру не знаю. Я только знаю, что надо делать, в принципе, в начале. Но это же... Но прикол в том, что я только знаю конечно, я знаю пароль. Вот мой порог. Дальше я не знаю, что там за дверью будет. Поэтому мы выбираемся. Так, как выбрать? Ага. Так. Тут есть вот это и это. Сюда на бензопилу. Вводим код 5386. Да. 5386. Войти. Все, закрыть. Все. Так, тут молоточек у нас есть. И надо... Смотрите. Угу. Закрываем. Ага. Где-то тут. И как закрыть? Я не понимаю. Ох, фух. Здорово. Угу. Что-то здесь не так. Все так. Вроде все на месте. Все на месте. Так, как это открыть, я забыл. Как открыть? Что за херня? Вот для чего вот это было создано? Вот как? Можно вот так. Угу. Да я не... Как выбраться? Наконец-то я это открыл, господи. Так, что делать? Я уже не помню. Так, тут я знаю, что там надо будет мне зайти. Короче, ну пока что... Мне надо, наверное, это взять. Может, мне надо ключ взять?
Может, тут надо? Я не понимаю. Но тут же ключ. Я не понимаю, ребят, это жесть. Как ключ взять? Что за бред? Там ключ, я не понимаю, как его взять. Ну как? Что мне надо сделать, чтобы ключ взять? Я в шоке. Ну что мне... Алло, я... Чё... Ладно, давайте дверь откроем. Но я не понимаю, если честно. Так, я тут ждем, пока у меня пройдет эта чертовая записка. Я, если честно, сейчас буду это видеть впервые. Так. Тут осуждаю. Так. Ага, это мы нашли. Плоскогубцы. Какая-то деревяшка. Засов. Угу. Что может тут? Так. Так. А, вот. Что? Ладно. Тут, наверное, сюда надо. Получаем кирку. Так, для чего нужна шпилька? Ну, наверное, для этого. Мы взяли гаечный ключ. Что дальше? Так. Угу. Получаем лом. Идем сюда. Кирку получаем. Ну, а что дальше делать, если честно, хз? Ну, я так понимаю, мне надо ключ взять. Для чего надо? Не понимаю. Так, ну мне по-любому надо что-то еще сделать. Так, ну что, давайте. Так, а что я сделал? Типа дверь заблокал? Тут есть лифт. Че? Ладно, бежим. Я так понимаю, кирка тут надо. Что делать? Ряд, походу, баг в этой игре, я не знаю. Давайте в спектра зайдем вниз. Ну, я не знаю, но тут что-то за фигня. Это что? Ага. Если в креатив зайти, что будет? Ага, понял. Ладно, ребят, мы прошли эту карту, на самом деле. Что это текст, какой-то черный цвет на черном. 4 раза нажать на цифры. То, что вас выкидывает из меня. Осуждаю. Не надо нам так. Ну, сюда. Вы сбежали от маньяка. Нажмите Shift, чтобы перейти в главное меню. Так, ну я думаю, я скажу правду. Я играл в это. Я смотрел прохождение у ютубера этой карты. Поэтому я из-за этого эту карту и скачал. Но прикол в том, что
Она какая-то баганая, я не знаю. Типа лифт не поднимается или что-то типа такое. Я не понимаю, если честно, почему так. Но, короче, всем спасибо за просмотр. С вами был я, Стоишей. Мы сегодня прошли карту Horror Escape. Всем пока. Пока-пока. Пока. Всем пока.